8 марта. Бабы красят губы, вступая вправо ждать, когда мужчины исполнят ежегодний долг, исполнят ритуальный танец. Губам же красным надлежит быть знаком. Путник, стоп, займись приятным и полезным. Хоп. 8 марта, грустные снежинки, пойдем, мой друг, накатим по старинке и почитаем что-то из басё. Мы будем так сидеть до самой ночи. Как хорошо, что можно жить, как хочешь, и не глядеть на это вот, на всё.